Ну что, три часа дня, и мы готовы воспрограммировать на хорошее настроение инновационные технологии, новости всего мира. Сани, Лавика, стартап-шоу! Не відкладай на завтра те, же можно наслаждаться уже сегодня. Крутые идеи, фантастичные гаджеты та секреты успешных людей. В это просто зараз у стартап-шоу с Нескафе в одному на М1. Yes, yes, yes. И сегодня мы будем с вами говорить о том, как с помощью аккаунта в Фейсбуке можно создать психоэмоциональный портрет личности. Чем могут промывать пятеричные дети? И как растить супер легендарных программистов? И вообще, как с детьми работать на языке программирования? Можно ли будет с ними говорить о чем-то? Вообще, у нас тут есть две девушки, которые сейчас открывают нам все секреты по выращиванию IT-гигантов. Юлия Тарасова, Танадия Доналышина. Спею за основу проекту Кидет. Це заняття для дітей віком від 5 до 8 років, спрямовані на розвиток креативу, технологічної грамотності та інших мастхев-навичок за допомогою гаджетів. В основі курсу лежить дитяча мова програмування Scratch Junior. Привет, девочки. Юлия и Надя, доброго дня вам. Так, да, расскажите, привет, привет. кто за что вначале отвечает, так, чтобы мы понимали, вот познакомились уже. Молодость и активность. Так. Это то, да, то, что непосредственно работает с детьми. Ага. Да, то есть только твоя энергетика может позволить тебе работать с ними. Формат... А ти з батьками, так? А ти батьки прийшли, у нас нарада. Ми просто зійшлися на цій темі, у нас турбувала освіта, ця система, яка нам насправді не подобається. Треба щось міняти, або будувати альтернативу. Ну, якось ми на цьому зійшлися, Юля тут просто така. Слухай, я такая ідея. А ну-ка, давай, <laughs> давай уже робити их хватать, а вроде нужно Как все происходит само обучение? Дети ж не понимают, что они чему-то обучаются. В этот момент для них это просто игра да, Они да. себе там развлекаются. <laughs> да, насправді це чисто ігротерапія, все в формате форматі гри, mm -hmm. все в такому дуже інтерактивному, швидкому mm -hmm. форматі проходить. Вони бігають, Это Це программирования, это програмування, це же або гра. А, насправді, це Визуальное программирование через формат игры. Mm -hmm. Потому что детей просто посадить и дать им планшет. И... Программуйте? Что? <laughs> У нас акцент немножко на другом. То есть мы впервые переводим формат того, что смотрите, технологии uh ⁇ -huh. это исключительно инструмент, uh -huh. при помощи которого вы можете что-то создавать. Uh -huh. Вы можете себя реализовывать через технологии. Uh -huh. То есть мы от, от пассивного потребителя к активному творцу. Uh -huh. После того, как и детки изучают вот базовый язык программирования Scratch uh -huh. Junior, они могут находить э, приложение, например, для мобильного телефона или сделать некий свой старт после завершения вашего. она может на коды на Что такое визуальное программирование? Да. Это, вот представляете, это есть все, все законы последовательности в виде просто блоков, mm -hmm. которые. Пазлы. То есть они, они составляют пазлы mm -hmm. на самом деле. То, что им привычно. Да, то есть они составляют пазлы движений, исчезания, mm -hmm. появления героев. Я придумал, что у меня фок полетит на планету Луна. Окей. Mm -hmm. Для этого ему нужно зайти в ракету, сделать там 10 шагов 10 прав. Туда, да, да, потом взлететь вверх, исчез. Идея подобной школы. А где вы ее а, развивали? Может быть, где-то подсмотрели? У меня лично был опыт проживания достаточно долго в Штатах, ага. в долине, в Силиконовой долине, а где, я... где... Ну, ну, да, в принципе, а, программирование есть уже в детских mm -hmm. садиках. На самом деле мы стоим некий альтернативный mm -hmm. вариант того, как в принципе может идти обучение. Uh -huh. Технология это только 30% всего процесса uh -huh. обучения. Даже 20. Да, yeah. или даже 20 у малышей. Yeah. А все остальное это развитие э, тех навыков, которые нужны uh -huh. просто для того, чтобы быть успешным. Девочки, ну вот смотрите, база всего э, все равно научных рекомендаций, да и вообще подобная информация о программировании, она, естественно, известно, что не от Украины пошла. А значит, yeah. вам пришлось адаптировать это все для yeah. украинских, э, украинского нашего менталитета, для наших деток. для э, вот Как так получилось? Вы переводили все научные издания, первоисточники? Разработка проекта занимала у нас в среднем полгода. То есть с момента, да, с момента того, когда идея появилась, вернее, даже не столько она появилась, когда мы вернулись сюда в Украину, и что есть в Украине, да, давай посмотрим. Я у самой двое детей, то есть окей, куда мы можем их отдать а, ничего не существует а, в технологическом направлении для детей до 8, до 9 даже лет так пусто окей то есть ну как всегда знаешь знаете не, нету ничего создать свое все занятия а, с родителей отдельно от детей обязательно потому что родители своим Где авторитетом есть родителей там творчества не будет да. да. Или будет скорее, мужа, ну что ж ты делаешь? Ну вот так. Сядь, да, как да, да, да. Сядь. Поэтому родители находятся в соседней комнате, но обязательно стоит экран, на котором то есть идет прямая трансляция, что происходит с детьми, а -а -а. где родители наблюдают вообще за своими детьми. Yeah. И а, мы Такая видели. Хишка. Это было очень интересно, потому что многие родители говорили, слушайте, мне всегда в школе говорили, что это вообще забитый ребенок с комплексами. Я же вижу другого. То есть я теперь понимаю, что он гениальный. Эти рамки, они просто куда-то уходят вот на да. подобных занятиях, где у ребенка есть возможность самопроявляться. проявляться. Юлия Надя, а також лайка. И мистер не залишается в студии стартап-шоу на М1. За 60 минут мы побачимся, почуемся и обовязково поспілкуемся про айпеди, э, которые уже растрашены с детьми. <laughs> Сколько <laughs> они стоили? <laughs> и как эту Мы еще вам и расскажем про приложение, которое развивает детские таланты. Естественно, мы будем говорить о том, что общего между креативом и программированием как таковым. Будьте с нами через час, не переключайтесь.